Один человек, который длительное время посещал церковь, вдруг исчез из церкви, и какое-то время его не было. Пастор обратил на это внимание, и в один прохладный вечер он решил посетить этого бывшего прихожанина. Он пришел к его дому, увидел, что дверь немножко приоткрыта. Он зашел в этот дом, увидел бывшего прихожанина сидящим у камина горящего, в полном одиночестве. Он потихоньку подошел. Этот прихожанин увидел его, кивнул ему головой, показал на стул, большой стул, который стоял рядом с камином, предложил ему тоже присесть. Пастор пододвинулся ближе, присел, и вот уже два человека молча наблюдают за тем, как красиво горит огонь в камине. Вдруг пастор взял щипцы, взял одну самую большую головешку и отложил немножко в сторону. За несколько секунд она перестала гореть, оказалась в таком тлении, и еще через несколько секунд она полностью почернела. Потом пастор снова взял щипцы, взял эту головешку и бросил в огонь. Она загорелась. Пастор встал и пошел на выход. И сзади он услышал: пастор, большое спасибо за визит и за эту проповедь у камина. Я завтра буду в церкви. Знаете, можно по-разному обращаться к людям. Можно по-разному высказывать свое негодование, непонимание человека и так далее. Можно молча что-то сделать, что произведет огромное впечатление, коснется жизни людей и изменит их жизнь. Я хочу обратиться к тем, кто, может быть, очень редко посещает служение. Возможно, вы думаете, что проповеди, которые есть в интернете, проповеди, которые идут по телевидению, могут заменить церковь, могут заменить Божье присутствие. Я хочу сказать, что вы глубоко ошибаетесь в этом. Потому что всякий раз, когда вы приходите в Божье присутствие, Бог что-то производит внутри вас. Бог что-то делает внутри вас. Это приходит через Его присутствие. Это то присутствие, которое не всегда переходит по телевидению. Это то присутствие, которое тебе сложно будет пережить, находясь в твоем доме, находясь на твоем диване или еще где-то. Но присутствие, которое так важно и драгоценно.